Діма, ти знаєш, в моєму житті є кілька визначних дат. Дата випускного, дні народження моїх дітей. І сьогоднішній день, коли я навчуся готувати помідорне морозиво, скажи, як взагалі це тобі спало на думку такий цікавий рецепт. Ну, знаєш, в дитинстві, во-первых, моя бабушка була ярким сторонником а, блюд із помідорів всяческого характеру, но при этом все мне не і придумаю помідорне мороженое. і от ти вже цілком дорослий хлоп. Расскажи, что нам для этого понадобится. Нам понадобятся помидоры свежие, сливки, молоко, желток, мед, сахар, сахар ванильный, а еще сок лимона. Давай приступать. Самое первое, что мы сделаем, мы поставим запекаться помидоры. Они в мают залишитись? Запекаться, да, они будут в шкуре. Ну, потом мы ее обчистим. Воспользуемся для этого противнем. Никаким образом нам их дополнительно еще обрабатывать не нужно. Просто вот... Отправляем на 220-230 градусов на 15-20 минут в духовку. Так, вот ты за раз взял помидорки черри. Да. Нам а, Нам нужно э, готовить из них томатный конфитюр. Твоя задача так. сейчас обдать в кипятке в течение нескольких секунд uh -huh. э, помидоры черри, потом их переместить в холодную воду. Ты просто вот закидывай туда а помидорчики, правда? а потом будешь доставать их ложкой. Uh -huh. А делаем мы это, знаешь, для чего? На uh -huh. Для того, чтобы легко э, снялась шкурочка, которая uh -huh. нам не понадобится. Uh -huh. И в холодную воду. Холодная вода ⁇ это контрастная среда, которая сразу же понижает температуру поверхности помидоров, соответственно, стягивая их, и шкурка лопается. Вот наши помидорочки полопались, и их смело можно просто брать пальцами и чистить. Вот они, смотри как легко. На 6 порций мороженого. Э, понадобится 400 грамм помидоров черри. Mm -hmm. Берем сотейник. Так. Он наиболее подходит для приготовления конфитюра. Включаем плиту. Никакого масла, ничего мы сейчас использовать не будем. И вот... Шкварчать. Да. Нам надо, чтобы они немного подпеклись. Mm -hmm. э, ну что ж, Юля, вручаю тебе часового. Буду пыльноватым. Да, чтобы они приобрели просто румяный цвет, но сильно не поджарились. О, хорошо. Пришло самое время добавить нам э, чуть больше половины столовой ложки меда. О, он сразу начал закипать. И вот так вот размешиваем, чтобы он обволок. И вот как ни странно, добавляем сюда добрую щепотку ванильного сахара. Ну что, перейдем к крахмалу. Нам его нужно э, растворить в 70 граммах воды угу. э, в количестве пол чайной ложки. Так, еще потим. А потом мы его добавим вот в наш конфитюр. Какая основная функция крахмалю у приготовления? Он используется как затяжка. Так. То есть либо сделать соусную консистенцию, либо сделать консистенцию конфитюра. Вливаем смело, размешиваем тщательно. У нас же еще остался один ингредиент, это крем-бальзамик. Можно использовать и обычный бальзамический уксус. Угу. Э, но тогда нужно добавить немножечко больше меда. У нас нет времени ожидать э, когда выпекутся наши помидоры, и я подготовился заранее, вот у нас уже есть помидоры уже готовые, печеные, очищенные, остуженные. Тем часом наш конфитюр уже кипит. Сколько он так просто это? Э, несколько минут, минут угу. 5-6, не более. Так, и блендер. Подребни помидорка. Никуда. Да. Давай. Я подребнила помидорчики в одну массу. У массу. Да, вот то, что нам нужно было. Теперь э, мы снимем вот эту вот насадку. Так. Вот. И будем использовать уже насадку венчик для того, чтобы взбить с сахаром желток. В обычном рецепте мороженого яйцо отсутствует. Так, но а, в твоем авторском рецепте есть желточек. А оно не лишнее. Угу. Так, и сахар. Так, а сколько сахара? 20 грамм. А сколько это в, в чайных ложках? В чайных три с половиной, в столовых ага. одна. Ох, Я в такому захваті від того, що ми зараз робимо, впевнена, що мої дітки будуть задоволені від такого десерта і можливо він стане їх улюбленим. Ти ж знаєш, діти завжди люблять щось таке незвичайне. Помідор є хорошим заживляючим средством. Прямий конкурент подорожника. Да. Е, так, у нас є, є жовточок, у нас є венчик, і ми вже готові все це зробити. Дай, тобі дам інструктаж. Ага. От, с малых оборотов, чтобы его не разбрасывало, а да. там уже по мере того, как у тебя в общем продвигается дело, там если что увеличиваем обороты, угу. да. Значит. Нужно, чтобы сахар растворился полностью в желтке. Угу. Да, отлично. Взбитые желтки с сахаром перемещаем их до помидорчиков. Да. Лучше все-таки использовать взбитые сливки. Угу. Они добавят пышности. Сразу же мы дадим еще сюда молока. Обязательно нам нужно добавить еще сахара, чайную ложку. доброе И сок третий лимона. Вы чего это? Сейчас. Подожди, нам предварительно сначала нужно перебить. Ми перебили зарані, щоб молоко, которое ми додали, від кислоти не звернулось. Угу. Видавлюємо. Друзі, а я нагадую, що якщо ви хочете максимально використати лимончик э, і вичавити з нього якомога більше соку, треба попередньо його обдати окропом. Добавляем збитих сливок. Перемішуємо. И, кстати, наш конфетур уже готов. Пока он горячий, он еще достаточно жидкий. Но когда он остывает, он становится более тягучим и карамельного вида. Основа для мороженого у нас получилась отличная. Так. Теперь нам нужно выполнить остальные функции для того, чтобы это получилось именно мороженое. А точнее. А точнее поместить его правильно, должным образом в морозильную камеру. Угу. Емкость желательно металлическая. Если у вас есть такая, то с толстыми краями. Если нет, то это может послужить обычная э, нержавеющая миска. Просто теперь выливаем в эту емкость. Обязательно э, нужно укрыть плотно фольгой для того, чтобы из морозилки посторонние запахи не проникли в наше мороженое, а наше мороженое в свою очередь не теряло влагу. Ну, але це не про наш холодильник, тому що у Діва на кухні холодильник багатофункціональний і він спеціально призначений для такої якісної заморозки, яка не допускає зайвих е, запахів. Так, отак от ми хорошо укрили і тепер відправимо в морозилку. Дім, і скільки ж чекати? Скільки морозиво має простоїти в морозилці? Для того чтобы оно полностью приготовилось, временной цикл где-то в районе 6 часов. Но в промежутках нужно еще его доставать и правильно обрабатывать. То есть по прошествии часа, так. того как оно полежало в морозилке, достать, открыть и оно должно прихватиться по краям. Вот эти вот края нужно ложкой аккуратно завести в середину угу. и положить обратно в морозилку еще на такой же промежуток времени. И вот так вот делать нужно раза три или четыре. Конечным же этапом будет то, что его нужно будет, когда оно полностью практически схватится, замерзнет, обычной ложкой э, хорошенечко вспушить, то есть как бы как, как сделать из него снег. Mm -hmm. Вот тогда мороженое готово полностью к потреблению. Дим, я так сподіваюся, что ты уже все этапы подготовления морозного прошел, чтобы не томить меня надто долго, и уже мы можем приступать как-то до подачи оздобы и декору морозового. Ты абсолютно права, именно так дело и обстоит. Вот наш чудо-десерт. Раскрывай. Все, как ты обещал, снег из томатного морозива. А, вот так, дорогие друзья, должен выглядеть финальный этап. Ну что ж, а теперь приступаем непосредственно к подаче. Давай. Так как это у нас мороженое, возьмем глубокую тарелку. Угу. Ну, обычно в ресторанах в профессиональном инвентаре используют э, специальные ложки для накатки шариков из мороженого. Но я решил э, показать нашим телезрителям, как это можно сделать с помощью подручных средств. давай. Вот у меня есть такой небольшой, но очень симпатичный соусник. <на> Наш с его помощью <мышл> мы будем формировать шарики. Так. Вот. Важно очень плотно. Укладывать мороженое для того, чтобы шарики оставались целыми, не разваливались. Так. Дим, э, своими секретиками и э, досвидом, кожа наш телеглядач сможет стать справжним майстром на властной кухне. Так, ну что ж, перейдем тогда э, к нашему конфетюру. Э, вообще он должен использоваться охлажденный или же даже холодный по отношению к этому блюду. Но мы же его приготовили буквально минуту назад. Что ж, произведем выкладку. Они как глазированные. Краса и каска. Ну что ж, остался последний штрих. Декор из мяты. Шик и блиск. Можно пробовать? Нужно. Тож, ну, Юля, перше помідорне морожене ждет, коли же ти дашь йому оценку і попробуешь. Ну, щоб воно надто довго не чекало, негайно це зроблю. Конфітюр, приємний, медовий і морозиво. Клас. Тепер я збагнула, навіщо було додавати лимончик. Воно кисленьке і солодке водночас. Після того, що зі мною щойно сталося, я тепер зарахована до сонму у гурманів. Дякую тобі за це, Діма. Пожалуйста, Юля, і я надеюсь, що з моєю помощью ти будеш продвигаться по лісниці гурманов все выше і выше. А тобі треба запатентувати мерщий цей рецепт. Адже незабаром я впевнена, таке морозова з'явиться в усіх десертних меню усіх найкращих ресторанів. Помідорне морозиво з томатним конфітюром. Запечіть помідори у духовці 15-20 хвилин при температурі 220 градусів. Після приготування очистіть від кожури, Збийте печені помідори блендером, окремо збийте жовток із цукром, додайте печені помідори і збийте до однорідності. Далі додайте вершки, молоко і сік лимона. Ретельно примішайте. Накрийте масу фольгою і покладіть у морозильну камеру на 2 години. Порізані очищені помідори чері, підпечіть у сотейнику, додайте мед, ванільний цукор і протушкуйте 3-4 хвилини. Розведіть крахмаль у воді і вийте у сотейник. Потім додайте крем-бальзамік. Варіть конфітюр 6 хвилин. При подачі полийте морозиво конфітюром і декоруйте гілочкою м'яти.